Доброе утро, страна! С вами Руслан Янгаев. Сегодня наша тема – переубеждение без слов. Если вопрос переубеждения встает, то сразу возникает встречный вопрос: а стоит ли это делать в принципе? Если вам достаточно долго не нравится что-то в другом человеке, то проблема не в нем, а в вас. Крепостное право было отменено достаточно давно, и никто вас насильно рядом с этим человеком не держит. Если вам что-то не нравится достаточно долго, значит, вы просто не сделали выбор. Вы и не уходите, и не остаетесь. Если вы уйдете, в вашей душе воцарится покой, потому что рядом не будет объекта, который вас раздражает. Если вы останетесь, то тогда вы должны принять человека таким, какой он есть, не пытаясь его переубедить. Вопрос всего лишь в вашем выборе. Пока вы не сделаете выбор, гармонии в душе вам не добиться. Но иногда возникают ситуации, в которых очень трудно сделать выбор – уйти или остаться. Или все-таки есть необходимость как-то повлиять на другого человека. Сегодня мы с вами рассмотрим мягкий способ влияния на другого человека. Если вам не нравится что-то в другом человеке, то где-то в его биополе находится область, которая отвечает за данное проявление. И когда мы думаем о том, что нам не нравится в этом человеке, мы концентрируем свое внимание на этой области и таким образом направляем туда энергию. Когда эта область получает энергию, она начинает расти и увеличиваться. И тогда человек непроизвольно воспроизводит этого все больше и больше в своей жизни. Что же делать, если нам нужно переубедить человека без слов? Нам нужно найти в человеке то, что нам нравится. Пусть это качество будет маленьким, но если мы будем думать об этом качестве, мы неосознанно будем направлять туда энергию. И это качество начнет расти. Это качество начнет увеличиваться, и человек непроизвольно будет в своей жизни все больше проявлять это качество. Но так как мы даем энергию этому качеству, теперь мы не даем энергию тому качеству, которое нам не нравится. Лишившись подпитки, качество, которое нам не нравится, будет постепенно уменьшаться. И пропорция между качеством, которое нам нравится, и не нравится, будет расти. Поэтому технология сегодняшнего урока проста. Первое, что нужно сделать, это сделать выбор. Вы либо уходите, либо остаетесь. Если уйти вы не можете, но и не хотите мириться с тем, что происходит, вам нужно сфокусироваться на том качестве, которое вам нравится, и думать о нем как можно чаще. Сделайте свой выбор и будьте счастливы. До новых встреч!